Всем привет! А вот еще что у нас есть у Украины теперь мемориальный кубок Сергея руковича И я вам хочу сказать, что он огромный, крутой. И он не то, что сам по себе крутой. Это просто огромный кубок. А на нем, чтобы вы понимали, есть автографы. Есть автографы. И и здесь автографы есть знаете кого стасиса брунзе алекса камского хамского и и многих многих других уважаемых ветеранов ветеранов которые я вам сейчас вот вот так это уже мы написали разом до премоги, этот кубок уезжает с нами тоже в Украину. Вот написано ка у нас 05.10.2025. Вот здесь, вот Алекс Хамский, который передавал привет Виктору Алексеевичу, повару. Э -э мой автограф нашей команды Стасиса Брунза и организаторов титов, например. Тихо". Тихо. И так далее, и так далее. Это, это, это настолько мега круто, что такого нет просто ни у кого в мире. Разом до примоги друзья. И она обовесковая будет. Вот так вот чтобы вы не сомневались. И нас, наше, наше участие в таком знаковом событии, как ралли Каунас 2025, невеличка частина цей перемоги. Рухаем из дальней. Друзья, вот результат Ukrainian Team ралли. Будь ласка. Аркадий Мигай персональный кубок. Это за первое место в классе, это за первое место в классе штурману, В Штурман здесь был Иван Грейнер. А на Запорожце у нас стоит э, мой кубок. Э, кубок команды. Также это же командный, да? Мемориальный кубок Сергея Вуковича с автографами. Естественно, кубок Степана Ивановича Кравчуна. И мой кубок за первое место в классе. С прапором черных запорожцев. Дякуємо за прием в Литве. Прапор Украины и прапор, Молд... прапор Молдовы. Вот такое у нас выступление, друзья. А тот, кто не поехал с нами, хай дальше пьет каву в Киеве или во Львове. Побачимось в наступном уроке и обовязково примем участь еще и в Праге, друзья. До зустречи!